Всем привет! Сегодня я расскажу о поездке в Швейцарию, о городе Лозанна и о конференции Scala Days. Я расскажу о том, как это происходило, что мне понравилось, что там было круто, какие впечатления в целом и многое-многое другое. Для того, чтобы перемещаться поездом по Швейцарии, можно один способ – это покупать билет в автомате, а другой – это пользоваться приложением Fairtick. Тебе нужно только нажать On-Off на любой станции, где ты находишься, расстояние он сам посчитает. Но дело в том, что если пересадка больше часа, то это может сказаться на цене, и цена может быть выше. Но однажды мне не удалось купить билет в автомате, потому что там наличные принимались только если это купюры меньше 50 франков. Карточкой расплатиться было невозможно, поэтому мне пришлось воспользоваться этим приложением, и в принципе стоимость в тот раз получилась точно такая же. Красивая железнодорожная станция. Сразу по выходу из станции вижу гостиницу. Гостиница была очень крутая. Она была оформлена в таком необычном стиле. Там даже лифт открывать надо было руками, вот так вот дверь просто открывалась. В гостинице дают телефон бесплатно, чтобы можно было пользоваться интернетом по городу. И можно с него звонить по всей Европе. Я получила такую книжечку-гид, в которой есть информация о том, что можно посмотреть в старом городе, в центре, а также дальше, что можно увидеть возле озера. Я нашла знакомый магазин, такой же есть в Нидерландах, только здесь вот швейцарский Aldi. Здесь гостиницы стоят довольно дорого, но в этой гостинице тоже дали билет, который покрывает полностью проезд по городу на весь период пребывания в городе. Решили, что на метро подъехать к озеру быстрее и проще. Здесь метро интересное, как во Франции, без водителей и тоже с такими дверьми на станции для безопасности. Итак, станция метро называется Auchy Olympique. Только что вышла из станции, и сразу вот такой вид. Очень круто. Самое классное, что везде горы вокруг. В Лозанне видно Альпы очень хорошо, особенно на французской стороне, если особенно выехать к самому озеру. Там еще пристань небольшая была, и периодически туда заплывали корабли из Франции, и периодически выплывали, и так это было довольно миленько, потому что пристань совсем маленькая, и за этим было интересно наблюдать. Люди просто сидели на парапетах, на скамейках, везде вокруг, жевали какие-то сэндвичи, которые купили здесь неподалеку, и место просто клевое для отдыха. Туда можно просто так приехать, без всякой конференции, не знаю, кайфовать просто. Это на станции метро такое, здесь из разных стран человечки. И вот я Украину нашла.
Что это здание представляет из себя сейчас, честно говоря, мне не удалось понять. Это вроде как замок был когда-то, теперь тут есть библиотека и какие-то университетские помещения. Вот туда тоже, конечно же, можно подняться, что я сейчас и сделаю. Если в Нидерландах за подъем на какую-то башню в каком-то городе может стоить где-то 14, 15, 16 евро, то здесь это стоит всего лишь 5 франков. И к тому же действует скидка, если у вас есть проездной, который дают в гостинице, то это стоит 3 франка. Да, Лозанна довольно маленький город, так может с первого взгляда показаться. Мне кажется, где-то такого же размера, примерно как Женева. Но меня очень впечатлило то, что когда я в метро хотела пересесть с одной линии на другую, я нашла какую-то схему для того, чтобы посмотреть, как правильно и куда мне пересесть. Но мне не удалось даже найти станцию, на которой я нахожусь. Настолько много было линий разных транспортных. Так, теперь мне пора топать на Скала Дейс. Я это узнала в самой Лозанне, но оказывается, что язык программирования Scala был создан именно в Лозанне, именно в том университете, в котором Мартин Адерский преподаватель. И именно там это создавалось, именно там это продолжается работа над языком программирования Scala. И именно там был первый Scala Days, нам тоже рассказали об этом. Самое главное событие этой конференции – это то, что почти готов Scala 3. И там будет много изменений по сравнению с предыдущей версией. Очень понравились выступления на тему best practices, то есть как лучше писать код и чего делать вообще не стоит. Было объяснено, почему некоторые возможности языка не были ограничены, хотя стоило бы их ограничить, для того, чтобы люди писали чистый, красивый код. На конференции там можно было встретить людей из разных стран, абсолютно откуда угодно. Меня случайно нашел один парень из Украины, мы с ним пообщались, он на самом деле во Львове где-то работает. Также было очень много русских. На любой конференции русских очень много встречаешь, потому что как минимум там есть всегда компания JetBrains, которую они представляют. Сами выступления на разные темы проводились в несколько потоков, 4 разных выступления проводились в одно и то же время, поэтому есть даже приложение, в котором можно было отмечать, на какое именно выступление ты хочешь пойти.
Потом в этом же приложении очень рекомендовалось ставить оценки, какие впечатления после выступления. Ну, понятное дело, на конференциях раздают всякие плюшки, всякие футболочки, чашки, бутылочки, блокнотики, носки. Ты просто подходишь к как бы стойке, где какая-то компания представляет себя. Там обычно сидят пару человек, и они что-то могут о себе рассказать, а ты можешь с ними пообщаться, рассказать о себе. Это называется нетворкинг, то есть вы как бы между собой познакомились, у тебя есть какой-то контакт этого человека теперь. Возможно, ты тоже ищешь работу, и вот как раз компании, которые занимаются тем же, могут с тобой пообщаться, ты можешь узнать больше, ты можешь посмотреть какие-то демки, которые они, возможно, подготовили заранее. We had to hunt all of them, and now we have this one. We had 500 of them made, and they will soon be available to buy on the Lightbend website for about. Первое выступление, на которое я попала, это был Keynote Мартина Одерски в 5 вечера в Лозанне. То есть в тот день, когда я прибыла в Лозанну, было время до 5 вечера погулять по городу, посмотреть все вокруг. Потом времени просто не было, потому что на конференции с 9 утра и где-то до 6 вечера, а потом ужин, спонсируемый одной из компаний. На конференции, конечно же, кормили хорошей едой, что меня удивило. Там было что-то более-менее домашнее. Были и сэндвичи для тех, кто любит голландскую еду. Меня порадовало, что я стояла в соседней очереди к еде с Мартином Одерски. Но на самом деле с ним любой мог спокойно поговорить, пообщаться, и это круто. Во время перерывов можно было погулять вокруг, посмотреть на этот университет, в котором Мартин Одерски является профессором. Меня очень впечатлило, что дети с очень маленького возраста, наверное, не знаю, лет 10 им было, они разговаривают по-английски свободнее, чем мои коллеги. То есть мы шли с коллегой по улице там, и просто пришел ребенок, начал что-то по-французски говорить, а мы не поняли, что он говорит, и мы так как-то попытались объяснить, а он переключился на английский очень легко, чем нас очень удивил, потому что вот если сравнить с Нидерландами, то да, здесь все говорят по-английски свободно, но если вдруг тебе придется что-то сказать ребенку, он тебя не поймет. Знают они, видимо, больше в старших классах или в университете, где им приходится проходить обучение на английском языке. Компания Lunatech была одним из главных спонсоров этой конференции. Также она организовала большой ужин, на который пригласили всех участников конференции, и развлекательную программу. Развлекательная программа — это было посещение Олимпийского музея, и это было очень классно и очень неожиданно. Там можно было увидеть все олимпийские факела, олимпийские медали, одежды за все годы, и там было рассказано, откуда эта традиция изначально пошла. Это было очень интересно, хотя мы были уже уставшие под конец дня, но в итоге люди заинтересовались, начали там рассматривать, и вот это вот была классная атмосфера.
На том большом ужине, который был проведен в Олимпийском музее, вообще подавали блюда разных стран такими заходами, как бы одна волна, там принесли подносы, потом унесли. Было все виды напитков, все, что хочешь. И самое классное, там был офигенно классный вид на горы. Так в целом прошла конференция. Если вам понравилось это видео, и если вам нравится, о чем я рассказываю, то ставьте лайк, подписывайтесь на канал и до новых встреч!